Wagwan, brothers and sisters! Всем привет! Всем салют, меня зовут Алан. Я Сергей. А это значит канал Торопых. Самое путешествующее шоу о марихуане. Я думаю, что вы уже соскучились по нашим выездным выпускам. И у нас, как мы и анонсировали чуть раньше, у нас путешествие в Квебек. Мы там уже много раз были, у нас было две поездки в Монреаль, у нас было интервью с Димой, с тату-мастером. Кстати, очень интересно, если не видели еще, сколько оно, 2 года назад было, пересмотрите. И до сих пор, кстати, смотрят, я смотрю, и отзывы очень хорошие. Да. У нас с Сашей, между прочим, там была встреча с Сашей, Joint доктор, да, и с его семьей. В прошлый раз мы там были летом на ферме вот у его отца. Сегодня мы будем зимой. Снег валит, я думаю, там снега вообще по колено. Мне вот даже будет интересно, у нас будет такой контраст между летом и зимой. Вот мне просто интересно, как там зимой. Дороги, конечно, вообще не фонтан. Ой, не дороги фонтан. Мы, очень наверное, выбрали самый, наверное, снежный день этой зимой, по крайней мере, потому что зима в Онтарио исчезла, но как-то так получается вот с нашими выездными выпусками, что вот мы куда-то едем и обязательно находим себе немножечко зимы. Эпизод с Сашей будет отдельным эпизодом, вот этот, скорее всего, выйдет первым, то есть это travel. Кроме эпизода с Сашей мы решили, и раз мы все равно едем в Квебек, одним ударом, так сказать, 2 зайцев, мы еще заедем к тоже очень интересному человеку, который занимается разведением червей. Одним ударом 2 червей. Это у нас, получается, будет такая, скажем так, одна из вводных частей к нашему органическому грову, который мы так успешно с тобой и не начали до сих пор. Ну, мы начали, но не продолжили. Да, Вы, кстати, все спрашиваете, когда продолжим. Все, скоро продолжим. Скоро. Сейчас вот все, пазл складывается, забегая вперед. У нас будет офигенный свет в этом грове, поэтому... На самом деле сейчас вот ждем светильники, чтобы не начинать там на это, блядь, на Марс Гидро, на всех вот этих делах, начать уже сразу с клевым, крутым светом. Не просто клевым, не просто такую затравочку маленькую, да, ну, совсем коротенькую, одним предложением. У Торопыха появился свой свет. Кстати, еще ночевать мы сегодня будем в юрте. Это уже будет в этом эпизоде. Это то, что мы с Серым ждем уже с самого утра. В принципе, наше путешествие сегодня началось с того, поскорее бы уже была юрта, обшипеться уже, знаешь, и просто отдыхать. Поэтому ожидайте очень интересного такого релаксового, такого интересного. Я ни разу в жизни даже не то, что не спал в юрте, я даже не был в юрте. Я тоже, кстати, напиши в комментариях, если ты живешь в юрте. Сейчас там на крайнем севере оленеводы сидят, смотрят. Ну, на самом деле прикольно будет. Там нет отопления, ничего нету. Будем топить печку, колоть дрова. Я думаю, будет интересно. Самый красивый город Онтарио. Ух. Посмотрите на эту красоту. Посмотрите, сколько достопримечательностей. Здесь, значит, поле и пустырь. Поле и пустырь, полицейский участок. Я что-то думал, в Одессе теплее. Нормально, это наша Одесса, онтарийская. Я себя чувствую, как тот, знаешь, тот самый почтальон. Ух, Ну Одесса. чё, обещали мы вам Жемчужина моря. Ты одессит, Мишка, а это значит... У меня, кстати, на последнем турнире в Китае дрался такой боец Артур Кишенко. Наверное, вы знаете его. Очень известный кикбоксер, и он выходил под такую музыку, прям у него такая кепочка была. Сейчас мы возьмем интервью у одесситки местной. А вы из Одессы? Могу я задать вам вопрос? Куда мы можем сходить? Я не знаю, может быть, какое-нибудь интересное место в Одессе? Просто мы здесь впервые. Единственное, что у нас есть, это мельница Бобкок, но я не знаю, работает ли она. Но она находится рядом с главной улицей. Если вы пойдете по главной улице, вы не пропустите вывеску. То есть вот это вот главная улица? Да, там, где фонари. Это главная улица Одессы. Если вы продолжите двигаться по этой дороге в сторону средней школы, вы упретесь в улицу под названием Мадлейк Роуд. И если вы пойдете по этой дороге, то в конце концов упретесь в мельницу. Это единственное, что стоит увидеть в Одессе. Как давно вы живете в Одессе? Я живу здесь больше 30 лет. О, более 30 лет. То есть вы практически родились здесь? Да, буквально в смысле. Окей. Здесь нет особых достопримечательностей. Ладно, спасибо. Пока. Без проблем. Ну, вот примерное описание жизни в Одессе.
Во-первых, название улицы Mud Like Road, типа, как грязь. Улица как грязь. И как она описала Одессу в двух словах, there is not much to see in Одессе. Только развалины мельницы, единственная да. достопримечательность. Ну, сейчас посмотрим. Ну, давай, Тут же еще посмотрим. какая-то сырная фабрика, да? есть? Сырная фабрика, да. Сейчас все найдем. Мы вообще, кстати, сейчас мы подъедем туда, до упора доедем, и нас встретит администрация Одессы, потому что мы первые туристы, которые заехали в Одессу, чтобы посмотреть Одессу, онтарийскую Одессу, имею в виду. Это такая Одесса для отшельников. Вот такой вот город. Это вот центральный перекресток Одессы. Ага, красиво, Красиво, да. Дома, монументально. провода, деревья. А И тогда снег. здесь направо. В общем-то, 20% Одессы вы уже посмотрели. Я, если честно, думал, она чуть побольше. Да прям деревня конкретно. Да, прям деревня, село вообще. деревня. Даже вот где мы-то с тобой были тогда В Детройте. в Виндзоре, помнишь, как этот городишко назывался? И то он такой был немножечко пофешенебельней. Ну, вот есть гриль у них гриль, есть, банк. всё, блин. банки. Вот Есть это гриль, прям вот есть банк, это центральная вообще улица. город. Это вот она, да? Мгм. Ну, смотри, Центр-стрит. Вообще. Снег особо не чистят тут, я так А понимаю. зачем? О, martial arts, О, смотри, нифига можно себе. это научиться. Да. Карате. Чудо город, А почта. вот Mud Lake Road. Я думал, Mud Like. А вон, Historic Babcock Mill. Ага. Налево вот здесь, да, я так Ага. понимаю? Щит. А вот как раз для нас колея. О, как речка приятно журчит. Ага. Историк, между прочим. Кстати, а тут довольно симпатично. Зимой даже еще красивее. Бабков Милл. Ага. Где Гена Бабков спит? В ДМБ, помнишь? Да. Где Гена Бабков спит? Не знаю. Ты узнай. Мы его братья. Только ты его не говори. Он и стесняться будет. Ну что, место историческое. Да. Женщина сказала, что тут нечего смотреть, нифига себе. Ну да. Не, ну, кстати, правда красиво. Зимой прям Ага. вот, ну, я понимаю, что здесь летом, наверное, живописней, но прям мне прям нравится, когда так все беленько. О, мне кажется, тут окаменелости должны быть. Смотри, как Да, сланцы да, лежат. пластами, ага. Ну, вот такая мельница. Главная достопримечательность Одессы. А что там вот в самой интересно? Внутрь можно пробраться туда? Ну, если у тебя ломик есть в машине, сейчас подковырнем. ставню. Не, ломика нет. Вернемся через 20 лет, здесь уже будет город развитый, все дела, поэтому вы сейчас видите, можно сказать, самое начало. Так говорили путешествующие сюда в 18 веке. Едем на Ямайку далеко. Забываем то про ящик, то про смог. Забери меня, машина, самолет. Оставляем им бетон, пусть мой город подождет. Едем на Ямайку далеко. Забываем то про ящик, то про смог. Забери меня, машина, самолет. Оставляем им бетон, пусть мой город. Пацан к успеху шел. Не фартануло. Нет, вообще машин на обочинах просто полно. Очень много. Так просто не очевидно, заезжаешь немножко на обочину одной стороной и все, улетел. Снег еще такой противный. Сейчас температура сколько? Градуса, наверное. Ну -3 показывает. Да, он такой мокроватый. Просто. А может он как страус, знаешь, это? Ой-ой-ой. По идее, вот это заграждение должно удержать трак, но не удержало. Да. Вот вам и торопых выездной. Жизнью рискуем. Хорошо, что мы еще не накурены. Все, во встречном направлении стоит наглухо. Сейчас проехали аварию. 2 полосы перекрыты. Вообще не двигается, люди даже выходят уже. Сейчас главное, чтобы в нашу сторону такого не случилось. Ехать нам еще 203 километра. Просто по встречке на аварийке, блядь. Видимость, вы видите, какая видимость. Вот, блядь, о чем человек думает? Вообще.
Ебанутый. Бля, он же прям по-любому полагает, что так можно. Ага. Либо там уже где-то перекрыто, потому что нет ни одной встречной, видишь? Возможно, они какой-то съезд перекрыли. Ой-ой-ой. Только что проехали съезд, где этот ехал навстречку, и тут вот сразу опять. Да, если вам кажется, что мы это соединяем через каждые там 50... Нет, это вот буквально минута. 10 минут. Да. Прошло еще 30 секунд. Вот еще одна авария. Эх, братишка. Тяжела жизнь дальнобойщика. Погодка вообще. Шепчет. Наверно- Шапку одеваешь и сразу как-то хорошо. Самый неудачный день для поездок за всю Вообще. зиму. Я вот Так не что припомню это, мы такого там хотели снегопада. Кингстон вам показать. Вы уж извиняйте, но мы уже к... Как бы его правильно называть? Мы Серого его так по между строк называем червяком. Но это не очень уважительно. Хотя, учитывая, насколько важный это организм, может, это даже уважительно. Это крупнейший заводчик червяков в Северной Америке. Ну, Не почти. хухры-мухры. Но, по крайней мере, очень знающий. Сейчас заправимся. Вот, кстати, традиционная рубрика «Цены на бензин». 148, это значит 148 центов за литр. До 12 ночи будет идти такой снег. Охренеть. Нам, кстати, между прочим, от червяка еще 2 часа пилить в юнту в нашу. Но оно того стоит. О, да. Обязательно смотрите. Дальше будет совершенно переключение в сторону такого этнически /медитативного контента. Я вообще сам ожидаю прям не могу. За хот-боксим юрту. За худбоксом вообще. Ах, зря стакан. А, выломан этот? Лайфхак, канадский лайфхак. Почему-то всегда отсутствуют вот эти стопарики. Вот так берешь стакан от Tim Hortons. Идеальное совпадение. Диаметр совпадает прям четко. Все. Че, по третьему кофе? Ну, а чё бы нет? Ну да, у меня так уже сердце немножко. Пачка Беломора, растабаченная пятка. В правом папироса, в левом тает шоколадка. Крутится планета и завивается дымок. Обними меня, туман в окне, мелькает уголек. Сердце нацелено в поисках джам. Солнцем наполнена раста душа. Под гитару браза напой. Сатива, ой-ой-ой-ой. Растаман, где ты, солнце города? Так, фу ты, блядь. Я думал, он уехал. Я думал, ты уехал. Пошел туда, машины нет. А, Тим Хортонс есть, не пропаду. Торопыхи, бас и грув, бить по голове. Мы погнали, no suitcase налегке. Только помни, гаджа бога не за добрый день. Не найдете став, удачу не поймаете. Торопых, тонкий нюх по органике. Твоему братку су вместо феники. Кашикает на трубной полемике. Торопых вместо новостей на телеке. Вот он. Вермикомпост. Не прошло и 7 часов. Как 7,5 часов мы ехали. Да, 7,5. снег внес свои коррективы. Вообще. Ну, смотри, что? он на этом, на На Тесле. Вот так, смотрите, господа. Червяками заниматься. Будете на Тесле ездить. Сейчас мы все спросим, как он такого добился. Без номеров, Бля, мы кстати. такую сейчас картину увидели, вы не представляете. Просто на заправке 11-летний ребенок. Просто Никого просто вообще. отпускает людям алкоголь, сигареты, все прям по списочку Бензин, читает вообще. касса, все у нее. Ну чё? Че, пойдем Наконец-то знакомиться. Святая святых. Это, можно сказать, храм червивого говна. Тарапех, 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 тарапех. На ютубе канал, где ты плотно надыхан. Тарапех, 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 тарапех. Чтобы после работы с пацанами прийти. Тарапех, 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 тарапех. Наши шарят, что дым ярлыками утыкан. Тарапех, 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 тарапех. Мы тут курим с друзьями на слога такие. Художественно в фильме ледяная тоска. Закончили снимать, офигенное интервью сняли. Вообще. Но сейчас мы едем в темноте, под снегом. Неизвестно вообще, где мы.
И до нашей юрты нам ехать еще 2 часа. В 9:30 мы только туда приедем. И еще нам стоит надеяться на то, что юрта уже отоплена. Иначе мы сейчас пойдем только колоть дрова, До полуночи. растапливать. В лучшем случае. А завтра с утра у нас еще одно интервью. Да. Вот такой вот Там уже насыщенный будет, день. Там уже будет такое. Там мы уже к друзьям едем, Рабочий можно способ. сказать. Ты знаешь, как этот звонок для учителя. Вот такая тема. Ну, дай бог, быстро доедем. Ладно. Посмотрим, как там в юрте. Никогда в жизни не спал в юрте. воздушный змей, свободы ветер, поймать успей. И каждый раз, срываясь вниз, дверь скоро снова воспаришь. Воздушный змей, свободы ветер, поймать успей. И каждый раз, срываясь вниз, дверь скоро снова воспаришь. Бенза нам, в принципе, в этой машине может до утра и хватить, блядь. А может и нет. Смотри, вообще, блядь. Просто, блядь. Так, мы где-то примерно на месте. Снег идет. Да-да-да, вот, L'Appetit Фиоле. А он, походу, юрта, кстати. Да-да-да, вон она, да-да-да, я вижу Skylight. А, вроде выглядит дружелюбно. Ну, доехали. Сейчас посмотрим. Во многих Сразу фильмах сходу они... топором кидает, знаешь. Незабываемый, блядь, экспириенс. Сейчас еще тачку ее бахнет. У кого-то осталось. Просто иду по приборам. Где-то там юрта, Алан уже ушел. Ну, кстати, юрта прикольная. Да, здесь так уютно. Посмотри на это. Это священное место. Это что, простите? Это священное место. Ну, честно говоря, я совершенно не расстроен, что мы так долго ехали. Мы впервые в юрте. И так здесь классно, так вкусно пахнет. А что за акцент у вас? Русский. Все, что вам нужно знать, я вам сейчас расскажу. Не оставляйте печку открытой, потому что вы можете умереть. И если плохо горит, нужно подложить дрова. Вы можете положить большие дрова на ночь, потому что будет холодно. Когда вы закончите, возьмите постельное и положите его туда. А если надо помыть посуду, то здесь есть мыло. И если вы готовите или еще что-то, убирайте сами. То нельзя, все нельзя, курить. Всё можно, всё можно. Курить запрещает. Говорит, табак, Даже табак всё- имеется всё- в виду. Не, я спросил про все уже. Говорит, не, пожалуйста, не курите. Она такая прям вся Ну, спиричева, щас по посмотрим. самые не хочу. Да, она сказала, что это очень священное место, священная юрта. Здесь вот священная шишка, И священный какой-то этот, священный Тут вообще орел. всех религий. Тут все священное. Причем обрати внимание, что все из разных культур. То есть совершенно разных. Но всё Почти, очень конечно, священное. это Наш слоняра. Слонеша. Слонежи, перья здесь, орлов. Да, вот что-то буддийское. Да, все вместе. Это вот что-то native. Native. Мгм. Главное, от печки вот идет как- тепло. Это все, что меня беспокоит. Это вот как в Тибете. Да. Все самое священное со всего мира собрано в этой юрте. Не хватает только священного растения. Вот. Надо было, кстати, вот на эту тему разговор сейчас. Почему у вас здесь все такое священное, но вы почему-то не разрешаете нам воскурять? Мы будем воскурять там, что ли? Мы будем в принципе, вот можно здесь вот. окошко вот так приоткрыть.
тарелки мыть. Как вы их реально мыть? Да, мы не будем даже их использовать в пизду. Тоже Нахуй. сожрём. Мы сейчас так Мясо. съедим, да и все. Мясо тут, кстати, зря. Хорошо, что я не сказал мясо. Все, контракт расторгнут, блядь. Пиздуйте назад в Торонто. Мясоеды ебаные. Да, красиво. Мне очень Да, вообще неплохо. А вон и барабаны. Все. О, ну все. А вот это можно трогать? Конечно, можно. Джеймс Сейшен Вот сегодня будет. первый раз я приехал в место, обычно нам вообще похую. Мы хотим, курим, все. Но мы всегда убираемся после себя. После нас самая кристальная чистота. Но сейчас я очкую даже что-то трогать. Ну, все-таки священное место, мало ли, какие духи на нас обидятся. Курить, говорят, нельзя. А мы не курить же, мы выпаривать Будем будем. парить. Ничего про пар не было, ни слова не сказано, ни слова. Первым делом мы вообще даже ничего не распаковали, все лежит, вот максимум тройник. Все, юрта пустая. Идея у нас была максимально этнически, да, все выглядит. По священному. Значит, нужно по священному покурить. Все. Кучей. Сюда мы, значит, Да. травы сейчас забьем. Сверху уголек. Уголек и... Блять, уголек в машине сейчас скажу. Все, шмаль есть, все как-то по священному сразу. Вот все, что есть у нас. Нам хватит. Ну, я думаю, на вечер точно хватит. На вечер хватит. Красота. Вот вам, ребята, этнический вайпорайзер. Ага. Надо нам, кстати, тарапыховские эти сделать, знаешь, такие. Только чтобы он был такой четко собирался, такой, из Мгм. керамики. Да-да-да. Просто коса. Чем мне не нравится здесь. По-любому обкуришься, забудешь воду убрать, и, блин, послезавтра уже там будет плесень. Мы один так кокос как раз потеряли. Так, уголечек, уголек. Он не низок, не высок. Сейчас мы сделаем пожар. О, смотри, какой хорошенький. Надо было перчатку брать, знаешь, вот эту нашу фирменную. О, какой хороший. Не поднеси нам больше. Не, охуенно. О, вообще четко. Ничего не стоит. Ну, красота. О, все, пошел дымок. О, вот если поддерживать постоянно, то будет ништяк. Ты прям кучиман. Вот она, родимая. Light it up yourself. Rastafari. Ever living. Вот сейчас он разогрет, и снаряд попрешь. О, да. О, да. О, да. Вообще вкусно очень. Бля, меня прям убило. Если честно. Че она говорила, дверь не открывать, а то Мы угорим? умрем, говорю. А прям говорит, иначе вы умрете, так спокойно. Слушай, а классная хуйня, между прочим. Да. Мы даже никакой растительной массы не вдохнули. Ну, я имею в виду продуктов горения. В чем прикол? Мы тогда еще это поняли. Его вообще нельзя тушить, поэтому, когда его курят, это вся толпа людей.
Вот он как это, вот, во-первых, представляешь, она должна, она, кстати, такая раскаленная. Короче, Я уже накурен. У нас получилось, ну, твило на самом деле я тоже уже очень прям вкусно. разъебанный. Бля, у меня до сих пор вкус этот во рту. От вейпорайзера так долго он у меня во рту не держится. Нету вкуса дыма. Вообще Вот отсутствует. есть чисто вот это вот именно Да. чисто терпенный. Вот, что я не договорил. Вот. У вейпорайзера все равно вот есть такой специфический аромат. У Да. всех, ну, все, кто курил, я такой начал смотреть по людям, знаешь. Все, кто курил вейпорайзеры, вы знаете, что у него вот есть вот этот, ты всегда, даже запах пакета от вулкана, он вот этот Да. как раз запах несет. А вот здесь, и как будто терпенов ты как будто бы их не чувствуешь. Да, Наверное, ты просто чувствуешь характерный запах вейпа Да, вот этот. Он да. как бы, да, он Да. приятный, но, сука, это Да. запах вейпа. Да. Можно, конечно, температуру на вейпорайзере убрать и там бла-бла-бла и т.д. и т.п., но это не похоже. Это не похоже на то. Наверное, потому что, во-первых, трава смачивается водичка немножко. Мгм. И сама температура, ну вот насколько он может нагреться? То есть сама температура получается очень низкая, там внутри пар, и этот пар на очень низкой температуре получается, вот Да. мы его как раз вдыхаем, и вот он весь этот кайф. Я теперь я только сегодня, получается, догнал, почему так любят вейпорайзер. Мгм. То есть получается и еще одна вещь. То, что я нюхал из этого пакетика, совпало с тем, что у меня сейчас Да. во рту почти, ну, пускай на 85%. Это вообще первый раз такое. Но обычно, а как вкус? Вкус нормальный. Или, например, как запах? Запах классный, а по вкусу? Ну, по вкусу вот такое-то, такое-то. Как будто бы они, ну, всегда есть скачок. Да. А здесь его мало. Как бы, естественно, запах еще есть, но понюхай, она уже Ну такая, да, она вот прям чисто по понюхай. цвету она она даже уже не концентрированная уже. То есть мы, в принципе, с тобой повыпаривали нормально. Просто на маленькой Мгм. температуре. Мгм. Ну и накурила. Ну, правда, здесь и травы, Не, стопудово конечно, тут еще парить и парить. Все-таки надо понимать, что это все-таки девайс для большого количества людей. Да. И для непрерывного курения. Да. Конечно, на вулкана можно Ой, это кнопочку сейчас... нажать. все, заебись. А здесь кнопочку не нажмешь, здесь нету никакого нагревательного элемента, термодатчика и так далее. Нет, легкий. Мгм. А сам процесс получается таким очень, даже я бы сказал, эзотерическим чуть-чуть. Да, то есть мы, получается, каждый своим дыханием поддерживает этот огонь для того, чтобы покурить, получить удовольствие. Ну, это типа такой, получается, процесс очень такой вот он сакральный какой-то, да, Мгм. есть что-то в этом такое интересное. Бля, Священный, как это юрта. Блять, поэтому мы разгадались. Сковородочку таки придется помыть, Да, походу. ладно, хуй с ним. Ну, выглядит красиво. Тоже контент будет. Прилипло, блядь. А? А все это... Ох, Там ебать, я сыпалось. оторвал. Ладно, нормально. Оно как будто снизу горело, а сверху еще заморозило. Причем именно это, ну да. Нормально, это такая Все, сырок накладываем. по заправскому. Все. Священный юрте все сойдет. А пойдет. Туалет недалеко. Ну, такой роуз заправки на максималках. Не, неплохо, что. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Юрта как растаялась, с крыши греется. Ну, такая теплоизоляция, честно говоря. Она, блин, быстро ну, типа, она быстро остывала. Мы в 4 утра подкинули. Несется. Во-во-во, он так же пробежал. Я думал, волк, думаю, ну все. Вот псарня Кончилось просто насыпала. путешествие. Комфорт и уют. И вот тут еще это мантра, чтобы все хорошо было. Так, я сейчас вовремя заметил, что в толчке нет бумаги, блядь.
Там что-то написано про ла папир, блядь, но... Французского я не знаю, блядь. Печка топится. Дымок. Дымок. Жумапель. Вода такая, кажется, с странным привкусом. Уверен, что ее источник неизвестен. Ну, зуб почистить хватит. Нормально. А у нас есть питьевая еще вода? Не, она сказала, что питьевая вроде. Но это не точно. Местные пьют. Да. Немножко странные они от этого становятся, но пьют. Сейчас вот все допьешь, и все, и тоже станешь экоактивистом. 15 минут на улице, промерзло до дна. Нашли мы зиму такие. Написано, что ощущается как минус 21. Ну, ветра нету, приятно, но Угу. такое все-таки зима, чувствуется, Да. пальцы мерзнут. Такой здесь импровизированный алтарь всех духов и богов. Слон, черепаха, какой-то чувак, орел, еще один слон. Жертвенный нож какой-то. Срамота. Уезжать как-то неохота. Да. Опять сейчас движение, вот это все опять ехать. Приятно еще здесь стоять. Ехать. Но, я думаю, как ты сказал вчера, мы поедем обратно уже с хорошими эмоциями. Мгм. Мы сейчас встретимся с Сашей, с его батей на ферме. Вы знаете уже эту ферму, вы видели ее по-любому. Вам хотелось, чтобы мы туда вернулись. И нам хотелось, чтобы мы туда вернулись. Вот, поэтому у нас будет просто, наверное, самая топовая 100 сортов. Во-первых, с такими классными людьми. Во-вторых, попробуем Сашин новый сорт. О. Sour Puffs. Ну и вообще послушаем истории олдскульные, как это вообще все делалось. Попросим его батю заролить нам правильно. О, да. Пыхнуть с его бати, это вообще прям вот после еще того момента, когда мы уехали в первый раз, уже эта идея возникла. Мгм. Пыхнуть с батей. И батя вроде не против. Так что будет Мы не очень против. классно. Да. О. Happy Pippi. Спасибо. Следующая композиция называется Тарапых. Давай Тарапых. Тарапых. Тарапых, чтобы после работы с пацанами прийти. Тарапых, наши жарят, что дым ярлыками утыкан. Тарапых. Мы тут курим с друзьями на слога такие. Wagwan mixtape. Ой, мама, медно меня газует. Палочка что-то колдует. Как бы мягко сказать, он за мной флиртует. Превышаем, гражданин. Ну а что не превышать? Тут все превышают. Как вчера мы 140 ехали, нормально. Да и все он превышает, если видно. Ну ладно, на 20, сколько? На 20 километров в час. Я бы превысил. мутики дал, ты видел, как он вылетел перед нами? Да. Вот ваша бумага, водительские права. Так, за правонарушение вот ваша скорость. Это 3 поинта на ваши права. И квебекские сборы здесь 135 плюс сборы 231. У вас есть месяц, чтобы заплатить правительству Квебека. То есть вы даете мне 3 поинта Да, это 3 поинта. За это правонарушение. Вы можете зайти на этот сайт и заплатить, если вам нужна английская версия. Вы можете позвонить по этому номеру телефона и получить ее. А я могу как-то уменьшить количество поинтов? К сожалению, это не я решаю. Такова система. Если вы хотите меньше, чем 3 поинта, то это меньше 130. Ниже 132 поинта. 134 3 поинта. Такова система. У вас есть вопросы? Я оставляю вам это. Счастливой дороги.
$231. Да, Штрафа, доллары, да блядь, хуй с ними, и 3 эти поинты поинта. Вот гребаные, поинты да. самая хуйня. Да пошел на. Потом будет мне 1,5 года приходить, они. Да, в Канаде вот есть вот эта система поинтов, то есть за каждое нарушение тебе не только штраф дают, но еще и как бы вот эти баллы. 11, по-моему, да, максимум? Да, 11 набираешь, у тебя забирают лицензию. Ну, И что как 3 бы нормально. со временем они сгорают, там типа какие-то там через год вроде. 3 года, сколько? по-моему. 3 года, и они сгорают. То есть вот я за 3 года 11 накопил, все. Все показали вам вот на живом примере. Рассказали. Вообще, солнце прям греет. Вот вчера был минус 20 и было намного холоднее. О, уже вижу, что сэндвичи как минимум там есть. Круассан. Солома. Если кто на лошади приехал, можно вот здесь лошадь поставить, чтобы она только ела. Давай, мать, доставай круассаны. Так, начнем с кофе. Говорил, чиз, вот сэндвич есть. Сейчас сливочек. Хорошо, сидим. Даже если честно, так взял сейчас. Ладно. Я расстроенный просто. Че, за это и за тикета? Все, уже не расстроенный. Все, еду принесли. What? Why you wanna show us? Картошка, в которой кровь застывает в жилах. Ага. Кто такие асуры, вы знаете? Вкусная картошечка. Ага. 100 лет не ел. Вообще. Клевые сэндвичи, кстати. Вообще все очень вкусно. Вообще, вот как, что не говори, ну вот, во французской Канаде к еде совсем другое отношение. Sasha, good morning. Morning, how are you? Good, how are you, my man? Excellent. We're trying to find your address. Okay. It's 22270, right? Yeah. Okay, cause we like the way GPS showed us, it was a wrong address, and we cannot find the 2270 house. It's 2270, right? Yeah, 2270. No, it's 2720. Oh, 2720. Okay. Значит, туда. Yeah. Okay, I'll see you soon, man. Okay. Yeah. All right, great. Вот она. Вернулись мы в родимое гнездо автоцветов. Да. Где все началось? Где Сашина Бэха? Да, вот здесь был этот, вон там стоял. Правильно же, да? Вон там они. Ну, да, вот вообще здесь они похоже, да. выгонять пытались. Да, это то крыльцо. На. И этот амбар. Да. Странно, вообще было дорогу не Подожди, видно. этот номер, смотри, какой, 1857. Да вон его, по-моему, там матушка ходит. Да? А вон Да, Саша. вон Саша. Почему у него на доме 1857 написано? Какая была табличка такая? Я так Это- не или боюсь. это год создания дома. Кстати, может быть. Хорошо в деревне. Да, свежий воздух. Слушай, у них даже на крыльце тут можно целую экскурсию проводить. Ага. Смотри, маленькая Библиотека. библиотека. Зимой вообще все по-другому выглядит. Вообще, абсолютно. That's the superstar. Good. Welcome. Hello. Welcome. Sergey, how are you, man? Good, thank you. How are you? Excellent, thanks. You used to be. Glad to see you, man. Glad to see you. here. How are you? Good, for now. Hello. Hi. Beautiful weather you brought. I think we should go for a walk.
Oh, we can do. You know what I mean? We Just can like do fucking whatever you sometimes. guys want. And we can Oh, it's eat, so. we can eat now or we can eat later. So let the weed burn. Wanna nobody say ganja and the real one. Wanna nobody say weed up in the